В феврале 2014 года, после трех месяцев антиправительственных протестов, президент Виктор Янукович тайно покинул Украину. Его побег и смена правительства в Киеве положили начало новой череде событий в Крыму, которые привели к оккупации и аннексии полуострова России. 26 февраля перед зданием Верховного Совета Крыма одновременно прошли две демонстрации – проукраинская и пророссийская. Были стычки и пострадавшие, включая двух погибших но массовых потасовок удалось избежать, и организаторы уговорили демонстрантов разойтись. Однако ночью здание Верховного Совета Крыма захватили вооруженные люди, а утром в их присутствии состоялось незапланированное заседание парламента и избрано новое руководство во главе с лидером движения «Русское единство» Сергеем Аксеновым. 16 марта был проведен так называемый референдум, на котором подавляющее большинство голосовавших высказались за присоединение к России. Сторонники целости Украины незаконное голосование пробойкотировали. 18 марта в Москве были подписаны договора в кавычках, означавшие аннексию полуострова России. В одночасье Крым перешел на новые российские законы, которые существенно ограничивают право на свободу выражения, собрания и объединения. Новые фактические власти на полуострове охотно воспользовались этими законами, начав расправу над инакомыслием, и в первую очередь с теми, кто выступал против российской оккупации. Делегаты Amnesty International посетили Крым, чтобы на месте засвидетельствовать нарушение прав человека. Среди тех, кто подвергся репрессиям и стал объектом кампании запугивания, лидеры и активисты крымско-татарской общины, большинство из которых изначально заняло проукраинскую позицию и выразило несогласие с российской оккупацией. Из Крыма были фактически выдворены два наиболее авторитетных лидера крымских татар – Мустафа Джабилев и Рифат Чубаров. Следом за этим крымские власти начали уголовное преследование Ахтема Чайгоза, одного из заместителей Чубарова, лидера крымско-татарского межлиса. Выдвинутые против него обвинения связаны с митингом 26 февраля 2014 года. Перед заседанием суда по продлению ареста Чайгоза, на которое нас не пустили по надуманным причинам, мы встретились с его женой Эльмирой Аблялимовой. Против Ахтема Чегоза возбуждено уголовное дело по трем статьям. Первое – это организация массовых беспорядков. Второе – это призывы к насилию. Третье – непреднамеренное убийство. Сейчас в интернете очень много роликов с разных ракурсов, которые показывают, что же происходило в тот день, перед Верховным советом Крыма. И на этих роликах четко видно, что Ахтем как раз-таки останавливал людей. Он э, очень громко кричал, чтобы люди останавливались и не приближали друг к другу. И вот это вот слово коридор, оно вот прямо на одном, на одном ролике очень четко прослеживается. Где Ахтем кричит коридор, то есть он разделяет одно. Значит, русскоязычное население, от крымско-татарского, и сам как раз таки стоит для того, чтобы не допустить этого насилия. Через день после ареста Ахтема Гоза силовики провели 10-часовой обыск в его доме. Они сказали, что у меня две минуты, иначе они открывают калитку и э, стреляют на поражение собаку. Один из понятых, он, э, как мне показалось, обращался к, ко всем присутствующим во время обыска по имени. То есть мне дает это основание думать о том, что он их всех очень хорошо знает, а понятой должен быть человеком незаинтересованным. Были некоторые сотрудники, которые вели себя достаточно провокационно, провоцировали меня, унижали мою честь и достоинство. Например, когда вошли в дом, один из сотрудников Спросил меня, успела помолиться или нет. То есть, вот такой вот момент был. Mm -hmm. Или, например, э на э вопрос, э кем я являюсь? Ахтему Чигозу, я ответила, что я являюсь его супругой, где свидетельство о браке был задан вопрос. Я ответила, что это мусульманский брак. И один из присутствующих сказал: У меня таких браков было штук 20. И все громко над этим смеялись. Мои личные вещи в том числе интимного характера, осматривали мужчины. Вы знаете, я, мне 40 лет. И я в своей жизни такого унижения, как, как женщина, как гражданка, как мусульманка, еще не чувствовала. Такого унижения я еще никогда не чувствовала. Первые аресты по этому резонансному делу были проведены 29 января 2015 года. Но репрессии, устрашения и ущемления прав инакомыслящих в аннексированном России и Крыму начались гораздо раньше. Дома, школы и мечети крымских татар подвергаются произвольным обыскам. Средства массовой информации, дерзнувшим освещать эти события, пытаются заткнуть рот угрозами. Любой протест пресекается в корне. За последний год пропали как минимум шесть крымских татар и один проукраинский активист. Судьба их неизвестна. Власти ищут их формально, но эффективного поиска не проводилось. Исляма Джапарова и Джевдета Исламова затолкали в машину неизвестные в камуфляжной форме 29 сентября. Мы встретились с Абдурашедом Джапаровым, отцом Ислама и дядей Джавдета, чтобы больше узнать о похищениях. Он уверен, что за исчезновением стоят российские военные. К сожалению, Россия таким образом обозначила здесь свое присутствие, но никто не может себе позволить, кроме них, одевать такую форму. Если это наоборот, ну, тогда пусть закажут те, кто вот, к этому имеет отношение. Да? И вот все напали вот именно на нас, как они утверждают, в Крыму проживает там 100 с лишним национальностей, и только с нами такое творится. Но тут ясно, что это относится именно к нам, сигналы в наш адрес, чтобы мы как-то себя, видимо, вели, вот, видимо, чтобы нагнать в обществе страх, отчаяние, Подверглись репрессиям и средствам массовой информации. Как и в России, независимые медиакомпании и журналисты вынуждены прибегать к самоцензуре, контролировать правильность своих высказываний. Мы посетили канал АТР и побеседовали с одним из его руководителей Лилией Буджуровой. Канал является одним из многих независимых средств массовой информации в Крыму и единственным телеканалом в мире, который вещает на крымско-татарском языке. 24 сентября 2014 года АТР получил официальное предупреждение от Центра по борьбе с экстремизмом МВД России о том, что канал, цитата, косвенно несет угрозу экстремистской деятельности. 26 января 30 вооруженных людей в масках и 10 в штатском провели обыск на канале в связи со следственными действиями в отношении демонстрации 26 февраля 2014 года. Нам сказали, что Правоохранители прибыли с целью изъять у нас информационные материалы по поводу событий митинга у стен Крымского парламента 26 февраля 2014 года. Мы предложили отдать материалы добровольно, потому что мы не делаем из них никакой тайны. Мы ведь телекомпания, а не тайное общество, и тем более, что они у нас спокойно вывешены в интернете. В ответ нам поступил такой аргумент, что мы можем утаить, и так как есть подозрение, что мы способны утаить этот материал, то будет проведен обыск, будут изъяты серверы. Будет проведен обыск, обыск на рабочем месте каждого работника, и также будет проведен личный обыск каждого работника. Человек с автоматом, подняв автомат, пошел на девушку. Конечно, он не выстрелил и, не, и, наверное, не собирался, но это была угрожающая акция. Нужно было нам продемонстрировать силу. Нужно было побегать и походить здесь, на нашей территории с автоматами. Всего за один год с момента аннексии Крыма России ситуация с правами человека на полуострове стремительно ухудшилась. Насильственное исчезновение людей, которые фактически не расследуются. Политика устрашения несогласных. Прямые запреты проводить мирное собрание и преследование тех, кто в них принимал участие. Произвольные отказы от регистрации независимых средств массовой информации согласно российским законам, ведущие к их закрытию. Вот далеко не полный каталог нарушений последних месяцев. Тем, кто с ними столкнулся, едва ли есть что им противопоставить. А тем временем наступление на основные права и свободу в Крыму неуклонно продолжается.